Ну вот, наш костер, вот наш поход подходит к концу, и время тушить костер. Все, нет костра. Был костер и нет костра. Мы не мусорим, мы нормальные люди, мы все убираем. Из-под снега идет дым. Да. Ну что, Иван, понравился тебе поход? Да. Скажи пару слов. Пару слов. Сейчас на лыжи и домой. Еще где-то на 1,5-2 километра пешком Да. до дома. Слова такие. Ходите на лыжах, ходите в поход, проводите много времени с семьей, и у вас все будет хорошо. Молодец. Ручкой помаши. Скажи всем привет, Всем пока. привет, аудитория.